Чё нахрен стучит-то? Сейчас на 5 минут заедем в гараж, посмотрим. Давай. Давай. Гребаные шиномонтажники. Чтоб вам так же все затягивать. Давай ты проезжай быстрей. Пердаков понаставят, еще нахрен не едут никуда. Да где ж такой-то? Это еще нахрен здесь откуда? Это нормально. Ты-то нахрен здесь откуда? Нормально, еще походит. Шрус, что ли? А что такое шрус? Ой, шрус – это аббревиатура. Короче, смотри. Шарнир равных угловых скоростей. Предназначен для того, чтобы ты мог... Ты с кем вообще разговариваешь, придурок? Это что еще за хрень? И хрена себе в сервисе кто-то забыл.